Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Нашу программу я хотела бы начать со слов Франклина Рузвельта. «Юноша, который желает стать великим человеком или оставить след в этой жизни, — говорил он, — должен решиться не только преодолеть 1000 препятствий, но и победить, несмотря на 1000 неудач и поражений. Для этого ему требуется только сила воли». 32-й президент США Франклин Рузвельт написал эти слова, исходя из долгих лет своего жизненного опыта. Свою силу воли он начал тренировать с детских лет. Его родители, хоть и были состоятельными людьми, но строго придерживались мнения, что человек, родившийся в обеспеченной семье, не может сунуть руки в карманы и наслаждаться беспечной жизнью. Он должен крепко стоять на ногах, усердно работать, быть примерным гражданином и осознавать личную ответственность перед обществом. Молодой Франклин рано вставал, занимался усиленно спортом, изучал 5 языков и посещал максимальное количество курсов в Гарварде. К 25 годам у будущего президента уже был готов план завоевания Белого дома. На каждый год он расписал свою жизнь, начиная от редактора студенческого журнала и заканчивая президентским креслом. Его считали волевым человеком, который мог отстоять свои решения и добиться всегда желаемого. Но в 39 лет ему пришлось самому себе доказать, что он может по праву так называться. Во время отдыха произошло несчастье, перевернувшее все его сознание. Попав в лесной пожар, а затем искупавшись в ледяной воде, Франклин Рузвельт перестал ходить. Врачи констатировали неизлечимый диагноз. Борясь с болезнью, Рузвельт проявил железную волю. Он упорно тренировался каждый день, изнуряя себя многочисленными упражнениями, не позволяя ни одной поблажки в работе во все время восстановления. В течение немногого времени он заметно окреп и в 1928 году был выдвинут на пост губернатора штата Нью-Йорк. С самого начала мужественный политик решил, что его избиратели не должны видеть его беспомощным калекой. Однажды во время избирательной кампании митинг проходил в зале, где было 2 пути – либо на инвалидной коляске перед публикой, либо по пожарной лестнице, но самому. Рузвельт поднялся туда на одних только руках. Все американское общество очень долго не догадывалось, что волевой, целеустремленный и решительный президент сидит за столом в инвалидной коляске. Его железная сила воли послужила образцом для многих поколений и доказала, что это качество нашего характера играет основную роль в большинстве жизненных сценариев. Она является главным компонентом успешности. За какой бы жизненный аспект мы ни брались всерьез, будь то здоровое питание, спорт или тренировка привычек, нам в первую очередь придется вступить во внутреннюю борьбу с самим собой. А это, как известно, наш самый опасный противник. И только благодаря большой внутренней силе, направленной против искушения и желания, мы можем сгладить противоречия. Только тогда воля и желание сойдутся воедино. Заканчивая программу, хочется пожелать: не останавливайтесь, тренируйте свою силу воли каждый день. И если вам вдруг покажется, что силы уже не те, помните, дорогу осилит идущий. Будьте счастливы сегодня и всегда.